Представьте себе, она стоит прямо перед вами. Ее тело дрожит от безмольного желания, посылая сигналы настолько очевидные, что их было бы невозможно игнорировать, если бы вы знали, на что обратить внимание. Большинство мужчин упускают эти тонкие, сексуально заряженные сигналы. Но что, если бы вы могли расшифровать ее невысказанную похоть? Что, если бы вы без сомнения знали, что она отчаянно жаждет секса? Невысказанная похоть. Прямо сейчас, прямо здесь. В течение следующих нескольких минут я собираюсь раскрыть вам грубые, эротические сигналы, которые подает женское тело, когда она возбуждена и жаждет вас. Оставайтесь со мной, потому что к тому времени, как это видео закончится, вы уже никогда не упустите шанс заставить ее хотеть вас сильнее, чем когда-либо прежде. А теперь, прежде чем мы начнем, пожалуйста, сделайте мне одолжение. Пожалуйста, нажмите на кнопку «Мне нравится». Это поможет нам донести более глубокую информацию. И если вы еще этого не сделали, нажмите на кнопку подписки и колокольчика, чтобы всегда быть в курсе наших последних новостей. Женщины не всегда инициируют секс так же открыто, как мужчины, но их тело говорят о многом. Вместо того, чтобы прямо просить близости, они часто полагаются на ряд подсознательных сигналов, чтобы сообщить о своем сексуальном желании. Губы — молчаливое приглашение, когда женщина кусает или облизывает губы. Это не просто случайная привычка. Это тонкий и мощный сигнал ее сексуального возбуждения. Согласно психологическим исследованиям невербальной коммуникации, покусывание губ — это хорошо подтвержденное поведение, связанное с нервным возбуждением и сексуальным напряжением при присутствии сексуального стимула. Ее тело реагирует инстинктивно. Ее губы слегка припухают из-за усиления притока крови, и их покусывание — это бессознательная попытка снять нахлынувшее на нее напряжение. В этот момент ее разум, вероятно, переполнен эротическими мыслями. Она не решается высказать их вслух. Покусывание губ также служит самоуспокоением, способом сдержать желание, молча сообщая вам, что ее мысли приняли определенно сексуальный оборот. Если вы заметите, что она кусает губы, присутствуя рядом с вами, будьте уверены, она думает о том, каково это ощутить ваши губы на своих, или, возможно, даже представляет ваше прикосновение в более интимном месте. Прикосновение. Теплое приглашение. Женщины склонны выражать сексуальный интерес через прикосновение. Тонкое, но глубоко раскрывающее действие. Исследования физической ласки показывают, что когда женщина возбуждена, она может не прыгнуть на вас сразу, но ее тело жаждет контакта. Когда она чувствует возбуждение, она найдет предлоги прикасаться к вам чаще. Будь то легкое прикосновение руки к вашему бедру или затяжное поглаживание по шее, психологи отмечают, что эти интимные прикосновения являются